Вітаю вас! Мабуть, найнедоречнішим для малюка запитанням є кого ти більше любиш, маму чи тата? Дитина любить обох і відчайдушно бажає присутності обох у її житті. Однак, як хтось зауважив, статистика розлучень показує, що батьки тікають з дому частіше ніж діти. За даними Держкомстату, на 295 тисяч укладених шлюбів в Україні припадає майже 131 тисяча розлучень, тобто розлучаються близько 44% подружніх пар. Якщо взяти до уваги цивільні шлюби, які також розпадаються, то рівень розлучень в Україні за даними фахівців сягає 61%. Це означає, що розпадається більше як половина пар. Це найвищий показник у Європі, за даними Євростату. Пік розлучень, за словами соціологів, припадає на перші роки подружнього життя від трьох місяців до півтора року. В Україні сім'ї руйнуються через алкоголізм, вимушену розлуку, нестатки. Однак, одна із головних причин полягає у неготовності людей будувати стосунки та так званий синдром невиправданих сподівань. Для дорослих розлучення це завжди неприємне і болюче переживання. Однак на цей крок вони зважуються зазвичай по своїй волі. Діти ж стають вимушеними учасниками сімейної трагедії, і вона залишає надовго болючий слід у їхньому серці. Мої батьки розлучилися, коли мені було 4 роки. Був страх, був можливо якийсь навіть дитячий відчай. Я переживала, я плакала. Я молилася до Бога, щоб моя сім'я була цілісною, було боляче бачити. Інших дітей щасливими з батьком, з мамою. Мені не було приємно, мені було 13 років. Ну, Звичайно, батько ніби як був зачинчиком конфліктів. Мені Ну... Мені було неприємно, я відчував, що я не можу там, захистити маму. Переживати розлучення я почала, напевно, в класі п'ятому чи шостому. Тобто, результат був. Уповільнений трошки. Такі. Ну, я любив батька і досі, досі люблю, але якось так різно було. Сьогодні в них скандал. Завтра вони у них дуже гарні відносини. Все-таки хочеться, щоб ти з мамою і з татом сходив разом в цирк, в кіно, на морозиво. А в мене цього не було. Особливо було важко, коли мама поїхала за кордон. Мене виховувала бабуся. Ми мене рідна, і ми. Звичайно, дуже переживали на цей рахунок. Е, напевно, більше підтримували маму. Хотілося просто виговоритися мамі і татові. Може, навіть інколи не жалітися, щоб тебе обняли, приголубили і сказали, що все буде добре. Маму і тата ніхто не замінить. Допомогти нам зрозуміти емоційний стан дитини, коли руйнується її сім'я. Ми попросили психолога Ало Капацина. Вітаю вас, Здравствуйте. Ало. Дякую, що прийшли до нас. Скажіть, що схильно відчувати дитина, коли між батьками часті непорозуміння, а тим більше, розмови про розлучення. Вы знаете, большей катастрофы для ребенка, чем развод родителей, я даже не могу назвать. Это очень серьезно, на самом деле. Исследования говорят о том, что развод родителей на ребенка влияет не только в тот момент, сколько ему было лет, когда родители развелись, а еще и последующие 25 лет жизни. Накладывается отпечаток на практически все сферы жизнедеятельности ребенка. Прежде всего, на его самооценку, на его интеллектуальную составляющую, на его эмоциональную и поведенческую составляющую. То есть идет разрушение, повреждение личности идет во всех абсолютно направлениях. А вот вы сказали, что это очень влияет на самооценку дитини. Очень. А почему? У ребенка психология такова, что он видит себя в том, что между папой и мамой не складывается отношения. Что это я какой-то не такой, я какой-то плохой, что папа с мамой, значит, вот они ругаются. И, кстати, очень часто бывает, что э, канализация гнева, направление гнева в такой семье не друг на друга, хотя и на друг на друга тоже, а еще очень часто на ребенка. Э, свое зло срывает и мама расстроена, и папа огорченный, и ребенку достается больше всех. Най и... ланка, да, так? Да. По получает больше всего негатива, mm -hmm. именно слабое звено, к сожалению. И ребенок начинает думать, что он во всем виноват и начинает себя, кстати, вести очень даже и не адекватно в школе в том числе. Я когда-то работала психологом в школе достаточно долго, и практически все наши трудновоспитуемые детки, кто всегда нарушал какие-то общепринятые нормы поведения, это все были дети из разведенных семей, из конфликтных семей, неблагополучных. Ты, наверное, увляешь какие-то комплексы, да? Да, защитное Комплекс, поведение. Нет. И, кстати, даже бывает иногда, вот есть четыре формы поведения ребенка в такой семье. И некоторые из них выглядят довольно таки хорошо. Вот, например, есть такое поведение ⁇ ребенок-герой ⁇ что это за ребенок? Это ребенок, который хорошо учится, кроме школы он еще э, выполняет все дела по дому, он еще где-то в других каких-то школах э, обучается и везде он старается быть хорошим. Но если вот посмотреть дальше, что за этим поведением стоит, а мотив такого поведения? Если я буду во всех отношениях хорош, может быть между может, папой допоможе. и мамой, да, наладятся отношения. Да. Может быть мы в таком таком выпадку даже не понять, что ему так само погано? То все было получается. Мощно. Ми бачимо, картина гарна, дитина вчиться, дитина да, весела. Да, а, а що всередині да, ми не знаємо? Да, так? А в середині формі невроз. Он, кстати, этот невроз може проявитися ще в дитячому віці, в подразковому, ну і може навіть в зрослому віці. Отголоски ж послідує 25 років літнь після розводу. Але але якщо у сім'ї є часті сварки або ще гірше бійки, і дитина є свідком цього всього, чи не буде розлучення кращим варіантом для неї? Все одно ж її психіка травмує. Редактор да, вы знаете, есть, к сожалению, такие случаи, когда действительно лучше все-таки развестись. Когда? Когда, например, папа алкоголик, и он ничего не собирается делать со своим алкоголизмом. Или когда он наркоман, то же самое. Не хочет лечиться, не признает проблему и считает, что все как бы совершенно нормально. Или он дает ребенку такой образец постоянного асоциального поведения. И он вот учит ребенка неправильным антиобщественным формам поведения. То есть плохой, плохой образец для подражания. Конечно, в данном случае все-таки лучше разойтись, но в таком случае женщина должна подумать о замене, чтобы все-таки у ребенка был образец правильного мужского поведения. Вот подумать, кто может заменить отсутствующего отца, вот именно как образец. Это может быть, например, брат этой женщины, или наставник какой-нибудь христианский, или, например тренер, если ребенок, например, ходит в какую-то спортивную секцию, это может быть тренер по спорту. И вы знаете, вот я все время сейчас обращаюсь к еврейской педагогике. Вот у них, что мне очень нравится у этого народа, что у них все дети как бы считаются общими. И вот если у какого-то ребенка неблагополучие то другие кто рядом живет по соседству старшие люди они этого ребенка приглашают к себе в семью, так, чтобы опекуете, он, да, чтобы он наблюдал за правильным поведением взрослых. А little bit ну, трагедия сталася? Розлучення мало місце, і дитина стала свідком цього всього, і вона страждала. Як тоді можливо звести ну, до мінімуму той негативний вплив, який може бути на дитину? Угу. Значить, прежні всього, якщо Отец, наприклад, пішов із сім'ї? Очень часто ситуація. Отец уйшов із сім'ї, значить, зріла мама, зріла женщина не буде розказувати. своему ребенку, что папа у нас негодяй, папа плохой, значит, все-таки образ отца должен остаться у ребенка светлым. Если все-таки известно, что какое-то ну, неадекватное поведение у папы, нужно говорить, что папа не смог разобраться, папа запутался, а не то, что он отпетый негодяй. Такие, формы, такие высказывания даже запрещены в семье. Значит, папа запутался, папа не смог разобраться, но папа у нас все равно хороший, и подчеркивать хорошие черты отца». Это если, допустим, дочка растет, это да, дочка силу, силу воли. Да, вы знаете, женки. а еще все зависит от того, какие у этой женщины отношения с Иисусом. Это очень важный краеугольный камень, потому что если у женщины правильные отношения с Богом, Бог ей даст силы все это Просто перенести, это. простить, перенести свое переосмыслить, потому что. И женщина тоже иногда бывает виновата в том, что мужчина ушел из семьи. Ну, не, не мая никогда, что да, в и, один то еще. Да, и вина у каждого, виноватый. да, если взять всю вину за 100%, то есть своя доля вины у мужчины, доля вины у женщины. Зрелые люди признают свою долю вины. Если мы думаем о будущем нашем, о будущем наших детей, нам нужно контролировать себя, контролировать свое поведение. Если вдруг возникают какие-то недоразумения между мужем и женой, попытаться их решить вместе с Богом, втроем, да, Бог и пара. И э, в случае необходимости искать помощи у семейных консультантов. Нехай Господь сбережет наши семьи от каких-то поразумений Допоможе у якихось складних ситуаціях правильно реагувати. Завжди є вихід. Всі є вихід. Вам. Як правило, розлучення це не рішення одного дня. Йому передують місяці охолодження, непорозумінь і взаємних звинувачень, куди дівається любов і як зберегти теплі стосунки у шлюбі. Про це наша розмова із сімейним консультантом Лідією Нейкорс. Вітаю вас. Чому з часом втрачається гострота почуттів і частішують конфлікти у шлюбі? Ні такої сім'ї. которые не пережили бы этот процесс, вот этот именно, который вы назвали. Острота ощущений проходит, начинаются конфликты, непонимание, и что-то происходит в браке, не то. И вот люди тогда решают в этот момент, что мы, наверное, не туда пошли, это не то. Это что была помылка, что я... да, и открывается очи. И вот это вот решение, это и есть ошибка. Почему? Острота ощущений – это как раз состояние той влюбленности, той страсти, которая появляется у пары, когда они начинают общаться вместе или уже поженились, которые некоторое время делает их, ну, можно сказать, невменяемыми. И, и трошки слепыми, правда. Да. острота ощущений заключается в том, что они испытывают действие гормонов. Там есть такие сильные гормоны, как окситоцин, например, и дофамин. И когда они испытывают действие дофамина, оно как раз блокирует левое полушарие с его всеми логическими анализом. Да, анализом у них это не работает уже, работает слабо. Особенно в отношении того человека, на которого направлены гормоны. Некоторое время острота ощущений. А как долго этот гормон может вот. выделяться? А гормоны – это не вечное дело. Такой период таких острых ощущений иногда бывает от двух недель, когда это прекращается, до пяти лет. Вот это первый период, когда они Кого под нас воздействием нас гормонов. Встачает, так? А дальше что происходит? А дальше гормоны начинают уже уходить. Можно их поддерживать, если разумно брак развивается, но состояние конфликтов, нервных стрессов, неправильной реакции на это, желание э, доминировать, и говорит, быт заел любовь. Любовь Открали ушла, очи, да, так? все, помидоры завяли. Обо. Лидия Дмитриевна, а сколько будет вот так продолжаться? То есть, если семья стыкнулась с такими реальными проблемами, как они говорят, с несумісністю, Чи просто им потом уже все жизнь мириться с этим? Дело в том, что у нас нет на земле двух одинаковых личностей, которым мы сказали, о, это будет у них гладенькое хорошо пара. до конца жизни. Угу. Это неправда. Нужно знать все золотые правила счастливого брака. И исследовать этим правил. Правилам и первое э, правило, которое вот наступает, когда гормоны уходят, никогда не надо себя настраивать на то, что ты изменишь другого человека. А что же это А нужно обратить внимание на другое правило: изменяй себя. То есть у нас есть общее человеческое правило: если ты не можешь изменить обстоятельства то измени свое, свое отношение ставление. к нему. А что сделать тогда? Просто смириться с этим, закрыть очи? Нет, начать процесс. Начать процесс изменять себя. Свое отношение к этому мы меняем. И мы начинаем иначе реагировать. Человек говорит, что он ну, не терпит медлительного, например, приготовления завтрака. Ну, бывает такое. Девушка флегматик, она делает это обстоятельно, долго, а он холерик. У него все летит в одну секунду. Кто умнее, тот сделает первый шаг. Изменить себя. И что ей И начинать учиться делать быстрее. Она, когда начинает быстрее, у второго человека, который тоже любит. Ведь любовь-то это же не гормоны только. Поэтому мы, он, он проявляет свое отношение к ней. Он ее нормальный человек. Я имею в виду нормальных супругов, которые увидел, когда женщина меняется, она хочет тебе сделать лучше. Что должен мужчина сделать? Отозваться хотя бы, похвалить. Ему самому уже не будет хотеться сделать ей на зло или накричать. Все-таки принципы любви – это не гормоны, это не окситоцин и не дофамин. А что такое любовь? Это дела. Це е робота, дійство. Тобто, якщо ми говоримо, що любов це справи, і якщо я зробила, наприклад, перший крок, і я не маю одразу від очікувати, що це помітять, мене похвалять. А якщо похвали немає, то я розчаровуюся. це, Мабуть... вот може моя проблема, що я жду, mm -hmm. що буде зараз ж аддача. І тоді конфлікт ще більше усугубляється. Конечно, так? Любов же не жде, що їй це віддадуть. Любовь отдает. Вот она, она видит, что вот это раздражает мужа. Например, жареный лук в супе. Она знает, что этому человеку неприятен лук. Она во век жизни не положит туда жареный лук. Это ее действие. Ради чего? Ради того, чтобы удовлетворить или обрадовать этого человека, дать ему понять, что я тебя чувствую. Я не хочу тебе сделать. Вот это делает уже любовь. Это поступки. Но со второй стороны тоже должны быть поступки. И тогда любовь не ищет своего? Я знаю таких мужчин, которые не ищут своего, и они многих блюд не ели дома у мамы. Как женится, любит эту женщину, все блюда эти поедаются нормально. Любовь заставляет человека меняться. И он не, не он меняет, кто-то меня меняет, а я сам хочу этого ради мира, ради того, чтобы доставить ему удовольствие. Лидия Дмитриевна, а какая ваша. Такое, возможно, практическое побажання тем, кто, как вы говорите, готовий бороться за свою любовь. Но ну, он не может вплинути на другую людину. Во-первых, обратиться к консультанту. Можно на телевидении позвонить по нашей горячей линии, они дадут даже телефоны консультантов. И можно получить консультацию, то услышать, что человек не знает, что узнать для сохранения брака. Поэтому я приглашаю. На э, линию звоните и просите помощи. Принаймні, не для себя, то заради детей. А чему и не для себя? И себе? для себя надо. Мы должны быть счастливы. Да. Надо жить друг для друга. Тогда это богатство, которое мы строим, мы передаем детям. Причем это делается до 6 лет, а не до 35 до шести лет мы модель передаем. Дети видят. Вы заметили, как дети реагируют, когда папа целует маму? Приходит с работы, целует маму. Так, даже Они ж туда ныряют между папой и мамой. Их причем не попой, не ногами, а головой. Они ищут покоя. Они тогда спокойны, дети. И когда ругаются папа с мамой, как дети ведут себя? Закрываете... Тревога да. и страх. У них в голове это возникает. Они где-то сидят в уголочке и только наблюдают. И у них страх этот на собак, на темноту. Так и знаете, если у человека появился маленького страх, ненормальные отношения между родителями точно были. Вот это такая, такая проблема. Так лучше сохранить счастливый брак. І щасливих діток так виростіть. Так, Лідія Дмитрівна дуже дякую вам за вашу консультацію і бажаю усім нам сімейного щастя і сімейного О, да. затишку. Желаю щастя всім! Дитині потрібні мама і тато, які живуть разом із нею. Коли ваш шлюб переживає не найкращі часи, коли розлучення здається єдиним виходом із сімейної кризи, згадайте слова нашого Господа. Ось я Господь, Бог кожного тіла, що для мене є щось неможливе, а він, як ніхто інший, зацікавлений у збереженні вашого шлюбу і у щасті ваших дітей. Зверніться до нього за допомогою, прислухайтеся до його порад, записаних у Біблії, і будьте щасливі!